Всем привет, ребят, сегодня будем играть в метель. Как я и говорил, давайте за Эмили поиграем. А вот в следующем видео мы поиграем за Юджина. Вот слушайте, я не буду. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Все продолжим. Интересно. Так, давайте до свидания. Хотим мальчик. Мы открываем это я. Да, конечно, это уже игру проходил. Нужно поскорее найти. Уже не видел. Ай, ладно, пофиг потом. Так. Ручку мы берем. Это надо. Ну, конечно, только игру скачал. Чего я не играл, но я до того вот играл в этот видео. Поэтому я все знаю. Я помню, вот я еще раньше играл. Раньше там был лифт, там тут что-то, не помню, что еще. Так, смотрим на код. 356, чего запомнил. Есть время заглянуть в его комнату. Зачем? 356. Да ничего, я видео снимаю на YouTube. Все, видео. Значит, 800 миллионов 350. Лучше вот так. Вот так. Дальше мы достаем кусочек. Сегодня мы будем проходить с прохождением с Максом. То есть еще с одним человеком. Ну, и вы потом узнаете, когда увидите. Быстрее. Ключики мы открываем. Быстрее. Берем рычаг. Закрываем. Кладем сюда. Закрываем. Закрываем. Пустили. Жестко, рискованно. Так. Напишите, сколько у вас времени сейчас. Вот как бы вы смотрите это видео. Смотрите, сколько времени скоро будет. Сейчас лучше. То есть уже завтра скоро будет. Так, все на месте. Он уже знает. Открывает эту дверь, потом тут у нас будет такая возможность походить. Все, теперь мы можем везде ходить. Хай-хай, тутиманы. Открываем эту. Берем ножницы. Так, главное не наступать. Ищем ведро. О, ведро нашли. Так, дальше мы идем в тубзик. Наливаем воду. Ой, наливаем воду. Ведро с водой уже. Так.
Давайте наберем воды. Теперь у меня есть пустая масленка. Ну, мы заходим к этому дураку в комнату и набираем массу. Теперь у нас есть масса. Что я наступил? То есть я наступил. Это было печально. Было бы. Ну, не случилось. Такие что сничего. Нужно. Сами открываем. Ну, ключ. Так, что у нас там? А хотя нам сюда нужно. Конечно. Быстрее, быстрее. Ходите. Ай, пофиг, потом. Успеем сейчас. Это я не забрал, потому что он ее не забрал. Я сейчас ошибся просто. Железом сейчас. Чего, блядь, ты забыл? Тогда предохранитель. И теперь нам надо тут математика. Ой, не то нажал. Пускаем. Все. Сейчас он пойдет мыть. Так, что у нас сейчас? Все вроде бы. Так, все. Ничего нету. Значит, сейчас ждем. Вот смотрите. Что это за шум? Нет, это не. Бэблик Макс. Все. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробуй позвать на помощь, если кто-то будет приходить. Так, сейчас мы будем. Кому-то будем. Не вернулся обратно. Так, все, сейчас мы уже сбежим. Макс, Кто-нибудь помогите. Погоди, сейчас открою. Бегом. все, мы сбежали. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места. Все, с Максом убежали. Все, 8:45. А видео идет 9. Ой, пока никого нет. О, не, ну нормально я так прошел. Это не рекорд. Ладно. Что ж, всем пока. Всем пока. Если честно, ставьте лайк. Всем пока.